Уже потихонечку собираются зрители. Сегодня, повторюсь еще раз, заключительный день. Закончилась разминка у гимнастов. И судейские бригады выходят уже к отдельным видам, чтобы приступить к оценке упражнений сегодняшних финалистов. Наши соревнования начнутся с упражнений в опорном прыжке. И сейчас, когда гимнасты уже начнут состязаться, расскажу чуть подробнее о правилах соревнования в этом виде. Приветствуем участников соревнований. Все участники выходят на помост. На этом первенстве России есть небольшой такой технический нюанс, что в одном из финалов, где у нас соревнуются мастера спорта и кандидаты в мастера спорта, так как они выступают вместе, в финале будет не 8 человек, а 10. Также было вчера. Вчера у нас были вольные упражнения конь и упражнения на кольцах. Сегодня оставшиеся 3 снаряда мужского многоборья. Представляем участников финальных соревнований. На опорном прыжке выступят юниоры. Айдар Исмагилов, Республика. Вот, мы сразу видим, что 10 человек в соревнованиях у юниоров. Спортсмены вышли, построились перед судьями. Обязательная процедура представления участников зрителям, которые пришли в этот выходной день в Казани на стадион. Матвей Городовских, Москва. Евгений Поленников, Липецкая область. Михаил Шихватов, Санкт-Петербург. Антон Антонов, Москва. Всеволод Коротков, Владимирская область. На параллельных брусьях выступят юноши. Да, и хотел уточнить, у нас будут выступать одновременно 2 команды, и гимнасты, выступающие по первому взрослому разряду, начнут с упражнений на параллельных брусьях. Сейчас посмотрим, какая у нас будет трансляция. Возможно, 2 картинки будет на экране, если гимнасты будут выступать одновременно, потому что болельщики смотрят нас со всей страны, болеют за разных гимнастов, и чтобы мы не пропускали лучших спортсменов, да и в целом финалистов, мы должны сказать, что ребята пошли в большой отбор, очень много участников было в квалификации, они уже могут по праву считать себя лучшими, и сегодня мы узнаем, кто лучший из лучших в отдельных видах. Начинается разминка. Да, перед нами список участников. Это у нас юноши 13-14 лет, первого спортивного разряда. И в упражнениях на брусьях выступит 8 человек. Напомню, что первый спортивный разряд у нас 8 человек в финале. А вот кандидаты в мастера спорта и мастера 10. Обычно разминка идет по четверкам в финале. С первого раза наминаются первые 4 спортсмена. Поднимают руку, показывают свои комбинации, судьям получают оценки. И после выставления оценки 4-му спортсмену по очередности дается разминка второй четверки. Интересно мне самому посмотреть, как это будет происходить на прыжке. По пятеркам, наверное, будет разминка. Ну, сейчас нам все наши операторы покажут. Гимнаст затирает брусья. Для выполнения висовых элементов используют для этого магнезию, которая кладется на мед или сладкую воду, здесь в зависимости от индивидуальных особенностей и предпочтений. Вот уже зрителей становится на трибунах чуть больше, чем в начале нашей трансляции. Пока не показывает нам гимнастов разминку на опорном прыжке. Напомню, что в финале
соревнующиеся гимнасты будут выполнять по два прыжка, обязательно из разных структурных групп, то есть прыжки будут отличаться. А, Что важно в этот момент уточнить, потому что нас смотрят как профессиональные гимнасты, так и зрители-любители, так назовем, да, которые только со спортивной гимнастикой знакомятся. И дабы это ознакомление прошло интересно и с пониманием тонкостей, буду такие моменты обязательно На опорном указывать. прыжке Алексей Костин, Так, нам список Алексей Бугров, Алексей финалистов Никитин, предоставляют Денис в опорном Чистяков, прыжке. Михаил Симаков, Александр Так, а у Калабин, нас здесь Василий Трубачев, Алексей Геращенко, Кирилл 8 Агапов, человек. Николай Калиновский. Упражнение на разновысоких брусьях. А, нет, Денис 10, все в Кузьмин, порядке. Просто два Евгений человека Лебедев, на Михаил второй, что Елизаров, называется, стартовый Михаил Трубицын, лист. Всеволод Коротков у Дмитрий нас будет Матвеев, Ян выполнять упражнение Коржевин, 10-м. Андрей Слатин, Егор Скворцов, Алексей Прокофьев. Судя по тому, что гимнасты освободили уже помост, у нас закончилась разминка. И первый участник соревнований на брусьях уже затирает себе снаряд и готовит его именно под выступление. Разминка завершена, гимнасты приглашаются к выступлению. Опорный прыжок выполнит Айдар Исмагилов, Республика Татарстан. Так, ждем, пока нам покажут первого участника. Да, Исмаилов Айдар. Опорный прыжок. Отлично. 2 винта назад в исполнении Сукахара. Небольшая ошибка на прыжке, шаг назад. Судьи дадут за это сбавку. Но учитывая, что у нас Айдар забойщик, прыжок выполнен неплохо, без больших сгибов в фазе полета. Было небольшое разведение ног в первой части, которая у нас с моста до попадания в стойку на прыжкового коня. Сейчас посмотрим, насколько судьи будут категоричны в оценке этих ошибок. Первым участникам выступать достаточно тяжело, судьи тоже примеряются, поэтому оценочки могут немного прижимать. Но, возможно, такого и не будет. Сейчас посмотрим. Второй прыжок выполнит Айдар Исмагилов, Республика Татарстан. Оценку Айдара нам пока не показывают. Второй прыжок. Напомню, что он должен быть из другой структурной группы. Да, первый прыжок у него был винтовой. Сейчас гладкий бланш. Сукахара прогнувшись. Базовая стоимость сильно меньше. И оценка будет, естественно, тоже поменьше. Прыжок выполнен неплохо. Ни первый, ни второй прыжок не удалось встать Айдару в доскок. Но в остальном исполнение было хорошее. Максим Банов. Брусья. Отлично начинает сальто под жердями в стойку. 2 шага за это судьи тоже дадут сбавку. Большой оборот. Максим потерял темп. Сейчас попробует его вернуть. Сальто под жердями в упор. Угол. Стойки, углы, все статические положения нужно обязательно додерживать. И ошибка на соскоке. Была опора на руки. И судьи посчитают это как падение. За падение у нас в гимнастике снимается 1 балл. Это серьезная сбавка, после которой очень тяжело претендовать на пьедестал.
тем более на победу. Акиншин Тимофей. Победить в соревновании в многоборье. Да. Выполняет сарандата двойное сальто, согнувшись назад. Это сложнейший прыжок. Такой прыжок мужской, да, не юниорский, с которым можно бороться за медали на международных соревнованиях. И выполняет, надо сказать, его он очень уверенно. Приземлился низковато, но для такого прыжка это простительно. В остальном было исполнение очень чисто. Ноги сильно не сгибались, и видно, что спортсмен контролирует себя в полете, приземляется не слепо, а приземление готовит. Это тоже очень важно для стабильности исполнения прыжка день за днем, так скажем. Да? И для судей это тоже очень важно. У нас даже есть такая сбавка за неконтролируемое приземление. 0,3. На мой взгляд, здесь такой сбавки не было. Второй прыжок, скорее всего, будет чуть попроще. Да. 2 винта с рандата. Тот же самый прыжок, который выполнял у нас первый участник. Но здесь он выполнил значительно чище. Также шаг на приземлении. Но тело в полете значительно прямее, раскрывание. И оценка будет, конечно же, выше. Возвращаемся в упражнение на брусьях. Наши операторы будут нам показывать участников по очереди. Алексей Ярошенко. Большой оборот. Элемент Типпельт. Небольшая потеря темпа. Элемент Хейли. Хорошую линию у гимнаста. Не шатает его в стойке, не делает лишних шагов. Элемент оберучный. Уверенно ведет свою комбинацию Алексей. Да. Соскок несложный, двойной сальто назад в группировке, но комбинация выполнена очень чисто. Без лишних шагов, переступаний, загибов, разведения ног. Приземление, единственное, не в доскок. Напомню, что по новым правилам за доскок спортсменам дается надбавка в 1/10, об этом чуть позже. Сукахара 1,5 винта. Достаточно уверенное выполнение. Без блеска, но при этом оценка будет очень достойная. Дмитрий Ефимов у нас выполнил свой первый опорный прыжок. Стоимость прыжков нам не показывают, поэтому по возможности буду ее вам указывать я. Пока самый сложный прыжок у нас был выполнен Акиншиным Тимофеем. Двойной сальто назад согнувшись. База 5,2 балла. База очень серьезная. Второй прыжок. Рандат бланш. Простой прыжок и не в доскок. Гимнастам, конечно, желательно, чтобы бороться за медали с вторым. Если один из прыжков простой, повнимательнее отнестись к приземлению, чтобы не получать лишних сбавок от 1 до 0,3 за небольшой отскок или шаг, и иметь возможность получить надбавку. Стик-бонус 1/10 по новым правилам дается за чистое приземление в доскок. Пока в финале сегодня мы таких приземлений не увидели. Да, большой оборот назад Типпельт. Видим, что распространенное сочетание, последовательность даже элементов у участников сегодняшнего финала. Так,
соскок и, к сожалению, падение. Соскок был посложнее, двойное сальто назад согнувшись, но он не был выполнен должным образом. Падение судьи также дадут сбавку 1 балл. И спортсмен, скорее всего, Республика Татарстан. выбывает из борьбы за финалы. Радмир Мусаев. Опорный прыжок. Здесь сложность должна быть немножечко повыше. У гимнаста из Татарстана, да. Цукахара 2,5 винта. Очень чистое выполнение на хорошей высоте. Ноги не разлетаются. Небольшая ошибочка на приземлении. Чуть-чуть его понесло назад. Не критично, но сбавка за это будет. Да. Вот 2 шага он сделал. Но Радмир не выглядит расстроенным из-за этой ошибки. Настраивается на второй прыжок. Да, мы видим хорошую соревновательную динамику. Судьи достаточно быстро выставляют оценки. Это говорит о том, что они единогласны в своих решениях. Вперед двойное сальто. Да. Хороший второй прыжок. База 4,8. Так же, как и у первого прыжка. И это хорошая заявка на попадание в призы. На параллельных брусьях Вертикальный отход с коня. Спортсмен выполнил элемент, прыжок свой с запасом. Но была заметная ошибка на приземлении. Посмотрим, как к ней отнесутся судьи. Вплоть до полубалла сбавки здесь может получить Шалда Тимур. На брусьях. Победитель многоборья. Показывает очень чистую работу. Элемент оберучный. Да, и соскок дает сальто назад согнувшись. И вот это приземление уже уверенное. Да, это первый финалист, который у нас этот соскок сделал на ноги. Чистая хорошая работа. И оценка будет высокая. Я думаю, что сейчас он станет как минимум промежуточным лидером в упражнениях на брусьях. Возвращаемся на опорный прыжок. Да. Цукахара 2,5 винта. Большой шаг в сторону и заступ. Заступ дает у нас сбавку в 1/10. Но да, это у нас Смирнов Даниил выполнил свой первый прыжок. Но хорошая фаза полета. Ноги, смотрите, хорошо натянуты. Контролируемое приземление. Вот этот шаг в сторону с заступом может существенно снизить его оценку. Не показывает нам на экране оценок. Оттого тяжело понять, кто же у нас сейчас лидирует. Но надо сказать, что Даниил Смирнов выполнит второй прыжок. от этого гимнастика, демонстрируемая нашими сегодняшними финалистами, не становится лучше или хуже. Да? Второй прыжок Даниила. Переворот, двойное сальто, и здесь падение. Хороший прыжок высокой базовой стоимости. По первой части казалось, что выполнение также очень хорошее, что он контролирует полностью полет, но раскрывание чуть раньше помешало ему встать на ноги. Да. Нам показывают повторы. Спортсменов, уже выполнивших свои упражнения. А это значит, что у нас началась разминка второй группы финалистов. Да, вот здесь у гимнаста подогнулась опорная рука.
И это помешало ему выполнить соскок на должной высоте и показать уверенное приземление. Вот, спасибо большое операторам. Нам показывают, все же оказался в коридоре, не получил сбавку за заступ, выполнив прыжок на хорошей высоте. Переходим с вами на брусья. Да, вначале я сказал, что, возможно, нам будут наши операторы показывать два экрана, где будет выступать на одном спортсмен, кандидат или мастер, а на втором участник соревнований по первому спортивному разряду. Но видим, что нет. Гимнасты выполняют упражнение строго по очереди. А вот и первый доскок. Гимнаст получит стик-бонус плюс 1/10 к своей базовой, к своей окончательной, прошу прощения, оценке. Евгений Поленников, Ленинская область. Евгений Поленников. Опорный прыжок. Да. Первое двойное сальто. Мы этот прыжок с вами уже сегодня видели. И, к сожалению, наверное, для Евгения мы видели его в более чистом исполнении, с лучшим приземлением. Хорошая высота была, но гимнаст выступит на брусьях. Видно, немного волнуется гимнаст. Небольшой шаг в элементе угол в начале программы. Очевидно, не связан с нехваткой мастерства. Да. Вот, спортсмен, кажется, что поймал ритм. Элементы упора, сальто над жердями и оберучные выполнены хорошо. И соскок двойное сальто вперед. Надо сказать, что этот соскок сложнее, чем выполняли предыдущие гимнасты. И выполнен очень уверенно. Прыжок выполняет Антон Антонов, Москва. Да, двойное сальто вперед. Почти встал в доскок. Но почти судьи не засчитают. Прыжок Юрченко.
прямым телом с поворотом на 360 градусов. Прыжок Юрченко мы в этом финале еще с вами не видели. Это первый гимнаст, который его выполняет Антон Антонов. Спортсмен из Москвы. Второй прыжок выполняет Антон Антонов, Москва. Сукахара с винтом. Показалось мне, что спортсмен не был достаточно собран при выполнении этого прыжка. На параллельных брусьях выступит Видно, что он Максим немножечко Кощей, Пензенская область. не этого ожидал от себя. Видно, что прыжок не представляет для него большой сложности. При этом грубая ошибка на приземлении. Прыжок двумя ногами из коридора. А это уже сбавка 0,3 только за заступ. Возвращаемся на брусья элемент Типпельт. Достаточно распространенный. Да, мы видим с вами окончательные результаты. Тимур Шалда удержал свою первую позицию после первой четверки до конца финала. И пусть с небольшим отрывом в 1/10 стал победителем в упражнениях на брусьях. За ним идет Семен Калистратов, проиграв всего лишь 1/10. И Владислав Бухарев с оценкой 12,766 тысячных занимает третье место. Ребят, я поздравляю с попаданием в призовую тройку Тимура Шалда с победой. Важно понимать, что у спортсменов, выступающих по первому разряду, это только первый опыт таких крупных всероссийских соревнований, от чего они волнуются. И попадание в призовую тройку, конечно же, придает им сил, уверенности, мотивации тренироваться, совершенствовать. Упражнение на перекладине. Много спортсменов, которые у нас уже выступали сегодня в опорном прыжке. Пензенская область. Азат Закиров, Республика Татарстан. Роман Богданов, Новгородская область. Но также много и новых сегодняшних финалистов. Область Кузбасс. Семен Калистратов, Челябинская область. Максим Баннов, Самарская область. Никита Ведерников, Новосибирская область. Тимур Шалда, Москва. Объявляется разминка для первой команды. Да, юноши у нас перешли в упражнение на перекладине.
Очень сложный снаряд. В гимнастике нет, в спортивной гимнастике нет простых снарядов, но сложность перекладины в том, что в ней есть категории элементов перелета, которые обладают повышенным риском, так как гимнаст выполняет элемент с отрывом от снаряда, что добавляет участникам нервозности при выполнении своей комбинации, а нам, зрителям, наш просмотр делает более захватывающим. И до последнего тяжело предсказать, кто же сегодня окажется победителем. Да, вот мы видим в разминке. Гимнаст выполнил элемент сальто вперед, и перелет он не взялся, так же, как сейчас перелет Ткачева. Возможно, это такой план, да, на разминке не тратить лишние силы, сделать запасом, чуть-чуть перебросить, не взяться, а уже на сдачу судьям выполнить этот элемент с блеском. Надеемся, что что план у него был именно такой. Что, безусловно, желаем всем участникам большой удачи, только побед, поменьше падений и ни в коем случае никаких травм. Да, у нас сейчас был крупный план, хороший, с которого мы видели разминку и на брусьях, и на перекладине, и крупный план зала отличного гимнастического комплекса в Казани, предоставляющего прекрасные условия для проведения соревнований очень высокого уровня. Судьи, обслуживающие соревнования на перекладине. Судьи бригады трудности. Евгений Софиулин, Александр Тишков. Судьи бригады исполнения. Александр Стельмашов, Владислав Козлов, Сергей Дорошенко, Александр Румянцев, Владислав Да, Ревкин, сейчас комментатор на стадионе Иван Кокшаров. представляет судей, которые будут оценивать участников сегодняшних финалов. Обязательные наставления от тренера. Тренер, так же как и спортсмен, переживает в данном случае за выступление своего подопечного. И очень долгое время работая со своим гимнастом, конечно же, очень точно знает, где какой комментарий нужно дать, На параллельных брусьях чтобы выступает добавить Артем своему Назаров, подопечному уверенности, Ленинградская область. где-то исправить ошибку, где-то дать спортсмену самому настроиться. Очень тонкое, конечно, искусство быть тренером. Великое призвание с самого малого возраста готовить ребят. К соревнованиям и вместе с ними проходить этот путь. Назаров Артем у нас начинает выступление на брусьях. Спичак. Пока простенькое начало, но дальше должна пойти основная сложность. Элемент типпельт. Оберучный. Поворот Диамидова. И соскок. Двойное сальто. Ох, приземление в прямые колени. Да, наверное, судьи посчитают это как падение, но самое главное, чтобы спортсмен ушел без травм.
после комбинации, потому что приземление выглядело очень опасным. Сейчас у нас повтор. Да, прямые ноги. Но кажется, что, слава богу, все обошлось. В контексте наличия отсутствия травмы, да? Все в порядке с коленными суставами у Артема. Но, тем не менее, продолжить борьбу за медали с таким приземлением ему будет сложно. Да, сальто согнувшись вперед. Первый перелет мы видим. Штальдер ноги вместе, штальдер ноги врозь. Элемент Адлер. Итальянский оборот. Кажется, что чуть-чуть гимнаст торопится, пролетая стойки. Все, время соскока. Смотрим. Соскок 2 бланжа с винтом. Хочется сказать, что достаточно стандартный, но для ребят первого взрослого разряда, наверное, нестандартный. Упражнение на пролетный гусь выполнит Имеет именно стоимость группы D. Ульяновская область. Хорошо, чисто выполнен, но с ошибкой на приземлении спортсмен сделал большой шаг, за который судьи могут снять вплоть до полубалла. Да, вот мы видим соскок. Небольшой недокрут послужил причиной большого шага. Самые юные зрители пришли посмотреть соревнования. И это прекрасно, когда с раннего детства прививает любовь к спорту. И как мы видим в Казани, это делается. За что, опять же, большое спасибо принимающей стороне, организаторам. На брусьях сальто поджаряем в стойку. Хорошо по прямым рукам выполнено. Оборот. Элемент Макуц. Тоже очень уверенно. Красивая стойка. Диамидов. Элемент Таби ручный. И соскок двойной сальто назад согнувшись. К выступлению на перекладине приступает Азат Закиров, Республика Татарстан. Да, безусловно, гимнасты нервничают в этих финальных выступлениях, потому что проделан огромный объем работы со своим личным тренером. У гимнастов, входящих в состав сборной команды, с главными тренерами и специалистами на отдельных видах. И, конечно, не хочется, хочется, наоборот, доказать, что это все было не зря. В первую очередь выполнить уверенно заготовленные комбинации. И за это уверенное выполнение, как подтверждение, получить медаль. И побывать на пьедестале на этом турнире. Это, конечно, накладывает большую ответственность на участников и является причиной волнения и иногда совсем неуместных ошибочек из-за потери контроля. Возвращаемся мы на перекладину. Также перелет сальто согнувшись вперед. Перелет Ткачева углом. Элемент группы С. Немного подсогнул гимнаст локти на входе в большой оборот. Адлер. Итальянский оборот. Стандартная последовательность элементов участников соревнований в первом разряде. Штальдер. И сейчас у нас близится соскок, от которого много что будет зависеть. Два бланжа с двумя винтами. Сложнейший соскок группы Е. Со средним шагом на приземление. Видно, что гимнаст не до конца доволен своим выступлением. Но надо сказать, что оно было достаточно ровным и уверенным.
Возвращаемся на Брусе. Да, вот зрители на стадионе видят оценки участников с их базовой сложностью, оберучной в одну жертву. Ах, а вот это очень досадная ошибка. Подъем разгибом на одной жерде хотел сделать гимнаст, и у него не получилось продеть ноги. Не думаю, что он ожидал такого исхода от себя. Но сейчас нужно собраться и доделать комбинацию до конца, несмотря на то, что за медали побороться уже не получится. Но после падения комбинация должна быть все равно доделана. Доделана достойно. Да, вот. Несмотря на потерю некоторого желания после падения продолжать, с пониманием, что из борьбы за медали гимнаст этим падением себя исключил. Так, соскок двойное сальто. Большой шаг на приземлении. Да, не очень задалось выступление. Хотя, если спортсмен отобрался в финал, он, естественно, претендовал на борьбу за призовую тройку. Богданов Роман готовится выполнить упражнение на перекладине. К выступлению на перекладине приглашается Роман Богданов, Новгородская область. Да, Роман представляет у нас Новгородскую область. Третий участник в упражнениях на перекладине. Помах с поворотом. Перелет Ткачева, ноги врозь. Небольшие сложности возникли с входом в оборот. Элемент Адлер. Итальянский оборот, вкрученный оборот. 3 элемента групп сложности этой связкой гимнаст сразу получает. И соскок двойной бланш с винтом. С хорошим четким приземлением. Не в доскок. Но, тем не менее, приземление было подготовленное. Не могу сейчас сказать, насколько высока базовая сложность этого упражнения. Не кажется, что она очень высокая. Но исполнение было на хорошем уровне. Оценка за исполнение будет, я думаю, что не ниже, чем у предыдущих участников. Сизиков Егор делает сальто под жердями в стойку. Оборот. 3 шага сделал гимнаст. Судьи это не оставит без внимания. Поворот Диамидова, оберучный. И уже гимнаст готовится к соскоку. Да, допускает ошибку на приземлении. Большой шаг, за который ему снимут до полубалла. Упражнение на перекладине Но комбинация выполнена на хорошем уровне. Кемеровская область, Кузбасс. Да, видим, на приземлении потянуло его сильно назад, но гимнаст смог справиться и ограничился всего лишь шагом, да, то есть не было падения, что очень важно для его итоговой оценки в том числе. Алексей Ярошенко. Мы видели его в финале на брусьях. Сегодня уже перелет Ткачева на хорошей высоте выполнен. Элемент Адлер. Итальянский оборот.
Штальдер. И гимнаст подходит к соскоку. Посмотрим сейчас, какой у него будет соскок. Двойной бланш с винтом на очень хорошей высоте. И почти удалось приземлиться ему в доскок. Не хватило чуть-чуть, пожалуй, в плане чистоты исполнения. Это на сегодня лучшее выступление на перекладине. Не было грубых ошибок. Местами спортсмен пролетал стойку Выступит Матвей Акиншин, Владимирская при область. поворотах. Но все это в пределах сбавки в 1/10, что не скажется существенно на его окончательной оценке. Так. А на брусьях у нас Матвей Акиншин. Брат Тимофея, которого мы видели в выступлениях в опорном прыжке. И здесь два брата выступают вместе, будут бороться в том числе друг с другом за призы. Элемент Хонма. Хорошо ведет Матвей комбинацию. Здесь немного развел ноги. И соскок двойное сальто. Уверенное выполнение. Кажется, что сейчас он выйдет на лидирующую позицию в этом финале. Предварительно, пока не выступили другие участники. Ожидается разминка для второй команды. Так как мне показалось, что комбинация была заметно посложнее, чем у остальных участников. Да, Матвей был у нас пятым участником. Тем самым заканчивал выступление первой группы финалистов. И мы снова переходим к разминке второй группы. Хочется сказать к разминке второй четверки. И в этот момент я вспоминаю, что кандидаты мастера спорта и мастера спорта у нас выступают сегодня вместе. И их из-за этого 10, поэтому приходится самому себя поправлять. Да, второй группы. Видим промежуточные результаты. Алексей Ярошенко у нас выступал четвертым на перекладине. Сказал я, что это самое чистое исполнение. Вот сейчас думаю, не поторопился ли я, потому что промежуточная его позиция после выступления первой четверки, он идет вторым. Идет вторым. Возможно, что-то я не заметил. И на брусьях, да, тоже поспешил я. Акиншин Матвей занимает сейчас вторую позицию. Плохо, что нет возможности у нас посмотреть базовую стоимость комбинации участников. Да, после окончания разминки мы увидим упражнение на брусьях в исполнении Акиншина Тимофея, брата Матвея. Тимофея мы уже видели сегодня на опорном прыжке. И упражнение на перекладине выполнит Калистратов Семен, спортсмен, представляющий Челябинскую область.
Ну что, дорогие друзья, у нас закончилась разминка. И вторая группа участников начинает свое выступление. Тимофей Акиньшин. Сальто подтверждаем в стойку с поворотом на 180 градусов. Оборот. Элемент бавсар. Типпельт. Хорошо ведет комбинацию Тимофей. Хонма. Мах стойку. Хорошо попадает в упор. Стойки его не болтает. Уверенная работа. Сейчас у нас будет соскок. Двойное сальто. И, к сожалению, падение. Падение допускает Тимофей. Да, очевидно, гимнаст расстроен, потому что хорошо была выполнена комбинация. Очень достойная сложность. Серьезные взрослые, такие мужские уже, скажем, элементы. Совсем не для юниоров. Хорошая крепкая комбинация, которая ему поможет уже в составе основной сборной команды соревноваться с гимнастами. Уже матерами. Да, если можно так сказать. Но, к сожалению, падение на соскоке сыграет сейчас ему недобрую службу. Семен Калистратов тем временем на перекладине. Перелет Ковача. Берется гимнаст. Элемент группы D. Сальтовый перелет хороший. Адлер. Здесь надо сказать, что он сильно пробил стойку. И может получить хорошую сбавку. Дело идет к соскоку. Два бланжа с двумя винтами. Хорошее чистое исполнение комбинации на перекладине. Обращает он на себя внимание определенно, выполняя перелет Ковач. Первым из сегодняшних финалистов. Хороший соскок. Видно, что гимнаст чувствует этот снаряд. Но, тем не менее, было несколько мелких ошибок не на самых сложных элементах. Да, возвращаемся на брусья. Даниил Смирнов начинает элементом Хонма. Макус. Уверенное выполнение. Обратите внимание, как гимнаст тянет колени, носки. Уверенно попадает в стойку. У него не гуляет спина. Да, и чуть не добил оберучный. После этого моего положительного комментария. Соскок двойное сальто с поворотом. Сложнейший. Гимнаст приземляется в доскок. Доволен, я думаю, доволен Даниил своим выступлением. Сейчас нам покажут повтор некоторых его элементов. Да, и соскок двойное сальто вперед с поворотом. Приземление в доскок. Напоминаю, что это стик бонус 1/10. К выступлению на перекладине приступает Максим Баннов, Самарская область. Да, мы с вами снова на перекладине. Максим Банов, представитель Самарской области. Начинает элементом Адлер. Да, отмах за голову, чешские обороты. Выход штальдером. Вот гимнаст за это очень непродолжительное время, казалось бы, неискушенному зрителю. Делаю не совсем не самые сложные движения. Получает выполняет сразу 3 элемента. Соскок двойной сальто, двойной бланш с двумя винтами. Хорошее выступление. Сейчас нам покажут повторы. Да. Перелет Ткачева углом. И перелет Ткачева в ноги врозь. С недавнего времени это стали у нас разными элементами. И гимнасты имеют возможность выполнить перелет Ткачева и ноги вместе, и ноги врозь. Раньше это был один элемент, и такой возможности у них не было.
Ильдар Халиляев, судя по всему, у нас будет выполнять упражнение на брусьях. Да, все верно. Ваш комментатор проинформировал. Да, это Эльдар Халиляев, представитель Иркутской области. Элемент Типель пока ведет свою программу без ошибок. Аберучный. Немножечко пришлось дожать ему до стойки. Поворот Диамидова. Немножечко разлетелись ноги у гимнаста. И соскок двойное сальто в группировке. Видим, что плечи низковаты на приземлении. Если не только мы, а еще и судьи это заметили, то сбавка может быть достаточно существенной. Мы возвращаемся с вами на перекладину тем временем. Никита Ведерников, Новосибирская область. Перелет Ткачева выполнен на хорошей высоте. Да, казалось бы, один и тот же элемент, перелет Ткачева, а можно, выполнив его, как гимнасты говорят, облизывая ногами перекладину, а можно с хорошим вылетом, и сразу понятно, что впечатление от выполненной комбинации будет разное у гимнаста, которого выполняет перелеты и соскоки на большей высоте. При прочих равных судьи отдадут предпочтение ему. Соскок сделал Никита несложный. Двойное сальто в группировке с винтом. Но, как мы видим, он приземлился его в доскок, за что получит стик-бонус. И гимнаст, конечно, доволен таким выступлением. Не было грубых ошибок. Хорошее приземление в конце комбинации является большим подспорьем для попадания в тройку призеров. Матвей Уродовский на брусьях. Гимнаст из Москвы. Тренер его Риот Константин Эдуардович. Тоже переживает за своего гимнаста. Видно, нервничает Матвей, но пока хорошо ведет свою программу. Ох, да, прошу прощения, двойное сальто назад с винтом. Сложнейший соскок с брусьев. И глубокое приземление было, низко приземлился Матвей. Даже с претензией на падением, как мне показалось. Ну уж очень было глубокое приземление на этом сложнейшем соскоке. Сейчас нам покажут повтор. Да, сложнейший поворот. Нет, падения, конечно, здесь не было. Гимнаст устоял. Будет сбавка за глубокое приземление. Я немножко даже запереживал за его колени. Но кажется, что все обошлось. Гимнаст жив-здоров и даже не упал. Шалда Тимур завершает упражнение на перекладине. 8-й участник этого финала. Смотрим. Ах, перелет Ткачева, ноги врозь. И кажется, у нас первое падение, да? Первое падение в финале на перекладине. Видно, что тренер не сильно рад такому исходу его. Ну и, конечно, Тимур после победы в многоборье наверняка претендовал на медали в отдельных видах. Не просто на медали, а на золотые медали. Но падение на перелете Ткачева. Мы помним, как выполнили свои программы
другие участники финала, я боюсь, что выбивает его из стройки призеров. Соскок 2 бланжа с винтом. Да, грубая ошибка на приземлении. Расстроен уже был гимнаст своим падением на первом элементе. Довел программу до конца. Он в этом большой молодец. Больше падений не было. Но, тем не менее, падение в первой части программы, конечно, не внушает оптимизма. И никак не поднимает настрой. Возвращаемся на брусья. Радмир Мусаев. Сальто под жердями в стойку. Хорошо выполнено по прямым рукам. Оборот. Видим, что гимнаст невысокого роста, поэтому ему даже не приходится сильно сгибать ноги при выполнении висовых элементов, таких как оборот. Небольшой был сгиб в тазу при выходе в стойку. Соскок двойной сальто с поворотом. Сложный соскок. Хорошее приземление, не в доскок. Но видно, что гимнаст контролировал всю фазу полета, и это приземление было подготовленным. Сейчас нам покажут повтор. Да, даже скок выполнен с раскрыванием. Ловил доскок, скорее всего, Радмир, но немножечко не получилось. Да, вот она показывает финалы уже, финальные оценки. Упражнение во втором виде финалов закончилось. И что у нас получается? Илья Мусин становится победителем упражнения на брусьях у юниоров. Матвей Акиньшин занимает второе место с отставанием в 0,2. И также примерно в 0,2, на 0,2 от него отстает Даниил. Да, Тимур Шалда, мы видим, что посредством падения на перелете Ткачева не удалось ему побороться ни за тройку призеров. В общем-то, не за любое другое место. Он становится 8-м. Да, и пока я про него вам рассказывал, дорогие зрители, не удалось мне прокомментировать, он же с 1, 2, 3. Я надеюсь, вы меня простите за такую комментаторскую оплошность. И то, что вы хотели увидеть в итоговой таблице, вам удалось посмотреть. А мы с вами ждем финального вида, соревновательного вида не только сегодняшнего дня, но и всего турнира. Гимнасты-юниоры переходят с брусьев на упражнение на перекладине, а юноши идут выполнять опорный прыжок. Да, дорогие друзья, перед нашими глазами стартовый лист. Юниоры в упражнениях на перекладине. Артем Назаров будет начинать упражнение. Далее идет Алексей Зеленский, Дмитрий Мелков, Радмир Мусаев, Матвей Акиньшин, его брат Тимофей, Валерий Петросян. Впервые мы увидим его в сегодняшнем финале. Так, Максим
Погорелов и Леонид Елисеев, 10-й участник. 8-го участника я пропустил. Сейчас уточню этот момент, чтобы мы все же представили спортсмена. Да, Михаил Шахватов из Санкт-Петербурга у нас 8-й участник финала. А на ваших экранах стартовый лист юноши в упражнениях в опорном прыжке. Да, надо сказать, что сегодняшнее соревнование проходит очень динамично. За это поблагодарить и участников. Они не допускают грубых ошибок. Очень мало у нас падений в сегодняшних финалах, что позволяет судьям быстро выводить оценки. Как и бригаде, отвечающей за базовую стоимость, у них не возникает вопрос, засчитывать элементы или не засчитывать. А отсутствие грубых технических ошибок позволяет бригаде, выводящей оценку за исполнение, делает их работу более понятной, недвусмысленной и согласованной. Дамы и господа, мы продолжаем Видимо, соревнования в отдельных дисциплинах ВТБ первенства России по спортивной бригада, отвечающая за приветствуем участников выставление оценок за исполнение, техническая комбинация, выставляют похожие оценки. Нет у них больших разрывов во мнениях, которые, конечно, бы создавало, а затягивало соревновательный процесс. Да, и гимнасты уже выходят на финальный вид. Выходит на свое финальное выступление на этом турнире ВТБ первенства России. И, конечно, постараются нам показать максимум. А мы с удовольствием за этим понаблюдаем. представляем участников финальных соревнований. Упражнения на перекладине выполнят юниоры. Артем Назаров, Калининградская область. Алексей Зеленский. Да, нам уже знакомая стандартная процедура построения участников перед судьями и представления Антон Антонов, Москва. гимнастов зрителям на трибунах. Владимирская область. Тимофей Акиншин, Владимирская область. Валерий Петросян, Санкт-Петербург. Михаил Шахватов, Санкт-Петербург. Максим Погорелов, Москва. Леонид Елисеев, Владимирская область. На опорном прыжке выступят юноши. Максим Баннов, Самарская область. Владислав Бахаев, Санкт-Петербург. Да, участников я вам представлю. Не удалось это сделать своевременно в соревнованиях у юношей в упражнениях в опорном прыжке. Максим Банов, представитель Самарской области. Бахарев Владислав, Санкт-Петербург. Республика Татарстан. Серафим Кузнецов, Липецкая область. Роберт Чакрьян, прошу прощения, из Краснодарского края. Максим Тащев, Пензенская область. Объявляется разминка для первой команды. Мунхейде, Республика Башкортостан. Мы впервые увидим его в сегодняшнем финале. Роман Богданов, Новгородская область. Закиров Азат, Республика Татарстан. И Серафим Кузнецов из Липецкой области будет завершать соревнования в опорном прыжке. Так, а у нас замена. Да, 4-й участник Антон Антонов.
Да, если я правильно понимаю, Мусаева Радмира мы не увидим в финале на перекладине. Интересно, с чем связана эта замена. Хочется верить, что она связана не с травмой, а по каким-то другим причинам гимнаст прекратил свое выступление. Да, но я не буду торопиться Радмира исключать из этого финала. Хотелось бы проверить, действительно ли это так. Да, вот он показывает его. Радмир выступает на соревнованиях под красивым 365 номером. Да, продолжается у нас разминка первой группы участников. Продолжается, но кажется, что она подошла к концу. Коллеги по команде затирают перекладину для выступления первого участника. Назаров Артем из Калининградской области должен открывать упражнения на перекладине. Внимание, разминка завершена. Гимнасты приглашаются. Да, все верно, значит. Просто Упражнение гимнасты на перекладине выполняет Артем Назаров, Калининградская из область. Москвы решили помочь своему коллеге из Калининградской области. Ладно, смотрим. Артем Назаров. Упражнение на перекладине. Начинает элементом энда. Перелет Ткачева. Чешские обороты. Красиво выглядит этот элемент. Нужны очень гибкие плечи для его выполнения. Но видим, что у Артема с этим проблем нет. Соскок 2 бланжа. И небольшой шаг вперед. Несложная комбинация. Благодаря частоте исполнения, скорее всего, Артем попал в этот финал. Потому что мы видим, что технических сбавок очень мало. Максим Банов. Опорный прыжок. Цукахара с винтом. Немножечко подзагнулся в полете. И отшагнул назад на приземление. Да. Дело остается за судьями, какую оценку они ему выведут. Ну и много будет зависеть от его второго прыжка.
Цукахара Бланш. Второй прыжок. Хорошо подлетает спортсмен с прыжкового коня. Хорошо, вертикально. Выполняет свои прыжки с запасом, но не очень высокая базовая стоимость. Напомню, что Цукахара с винтом у нас имеет базовую стоимость 3 балла 6 десятых. Так, а дальше я напомню вам стоимость прыжков чуть-чуть позже, потому что Алексей Зеленский у нас выходит на перекладину. Перелет Ковача. Да, гимнаст берется хорошо в прямые руки. Без проблем входит в оборот. Перелет Пиати. Хорошо выполнен. Да, 3 перелета в комбинацию Алексея. Перелет Ткачева только что он выполнил ноги врозь. Это хорошая заявка. Чешские обороты мы видим. Штальдер ноги вместе. С недавних пор по новым правилам он имеет стоимость группы С. И выполнил соскок очень уверенно. Алексей завершает свою программу. 2 бланжа с 2 винтами. Видно, что он доволен. Чистое исполнение. Хорошая будет у него оценка. В том числе и базовая. Комбинация с 3 перелетами. Уверенными в прямые руки. Это хорошая заявка. Если не на победу, то на медаль точно. Возвращаемся на опорный прыжок. Это у нас Бахарев Владислав. Выполняет Цукахару с винтом. Да, судя по лицу. Не очень удачно он приземлился. И надеюсь, что незначительно, но все же повредил голеностопы. По крайней мере, были там какие-то болевые ощущения. На повторе мы тоже видели, что очень острый угол в голеностопном суставе был на приземлении у Владислава. Второй прыжок. Цукахара бланшом. Да, здесь Владислав, как мне показалось, не стал пытаться ловить доскок. Поберег голеностопы. И выполнил этот элемент с запасом, сделав большой шаг назад. Прыжки он выполнил те же, что и выполнил у нас Банов Максим. Участник, который выступал перед Владиславом. Возвращаемся на перекладину. Прошу прощения, Дмитрий Мелков. Готовится ее выполнить. Но пока ожидает, когда его вызовут судьи. Видимо, еще не выставили оценку Алексею Зеленскому за его комбинацию. Да, комбинация хорошая. Судьям действительно там есть что оценивать. И от этой оценки, возможно, во многом будет зависеть судьба сегодняшних медалей. Думаю, что задержка связана именно с этим. Да, все, Дмитрий вызывают судья. Он представляет, Дмитрий у нас представляет Томскую область. Ах, какая досадная ошибка на прямом повороте. Элемент Адлер. Так, гимнаст, видимо, уже успокоился. Собрался. Элемент Штальдер. И соскок двойное сальто с винтом. Обратите внимание, что левая нога на приземлении практически полностью оторвалась от пола. Это значит, что надбавки за доскок того самого долгожданного стик-бонуса, скорее всего, у Дмитрия его не будет. Да, несложная комбинация.
при этом выполнен технически очень хорошо, если мы забудем про ошибку в начале на прямом повороте. Но судьи забудут ее вряд ли. Так, мы возвращаемся на опорный прыжок. Переворот, сальто согнувшись. Роберт Чакриян у нас выполнил первый свой прыжок. Сегодня в финалах мы его еще не видели. Переворот, сальто согнувшись, выполнен он достаточно чисто, с прямыми коленями, хорошим отходом. Не было грубых ошибок на приземлении, но при этом хочу сказать, что базовая стоимость этого прыжка сравнительно невысокая. Второй опорный прыжок выполнит Роберт Чакриян, Краснодарский край. Да, Роберт представляет Краснодарский край. Представляет, надо сказать, очень достойно. И разбегается на второй прыжок. Цукахара Бланш. Да, по сумме сложности двух прыжков у этого участника финала Владение выполнит она пока минимальная. Москва. Опять же, относительно тех, кого мы уже сегодня увидели. Но упражнение выполнено достаточно чисто, поэтому со своей задачей я считаю, что гимнаст справился. Антон Антонов, попавший в финал через замену. Перелет Ткачева прямым телом. Перелет Ткачева в ноги врозь в темп Гингер. Хорошая связка перелета. Элемент Зулимин. Оборот на одной руке с поворотом на 360. Штальдер и Антон готовятся к соскоку. Двойной бланш с двумя винтами. Приземление в полный рост. Небольшой шаг. Хорошее выступление. Хорошо выступил Антон. Не совсем пока я понял, почему он попал в финал через замену. На опорном прыжке выступит Максим Тащев, Пензенская область. После отказа Мусаева Радмира, скорее всего, было падение в квалификации. Опорный прыжок. Мы возвращаемся в Цукахара с винтом. Сейчас нам покажут повтор. Чуть-чуть гимнасту не хватило то ли высоты, то ли вращения. Тащев Максим выполнил свой первый прыжок. Возможно, и того, и другого понемножку. Но мне понравилась очень фаза полета. Прямое тело, натянутые ноги. Второй прыжок. Да, переворот, пол винта. Прямым телом, я думаю, что хотел выполнить гимнаст. Сейчас посмотрим на повторе. Был небольшой сгиб. Да, но судьи засчитают, на мой взгляд. Это все-таки прыжок больше прямым телом, нежели согнувшись. И получается, что у Максима пока самая высокая базовая стоимость по сумме двух прыжков. И при чистом таком выполнении у меня практически нет никаких сомнений, что он выйдет на промежуточное первое место. Упражнение на перекладине выполнит Матвей Акиншин, Владимирская область. Матвей Акиншин. Упражнение на перекладине должна быть достаточно хорошая программа. Матвей стал третьим в соревнованиях в многоборье. Перелет Ткачева прямым телом. Очень важно на этом перелете не сгибаться. Перелет Ткачева ноги врозь. Тоже с большим запасом. Высокую фазу полета демонстрирует гимнаст. Адлер с поворотом на 360 градусов. Адлер с поворотом на 180. Немножко Матвей пробил вертикаль. Чешские обороты.
И соскок 2 бланжа с двумя винтами. В доскок. Это чистый доскок. Стик бонус здесь однозначно будет. Однозначно. Будет нам показывать на повторе перелет Ткачева прямым телом. Объявляется разминка для второй Дабы еще раз акцентировать наше внимание на том, не было там сгиба. Чтобы элемент перешел в категорию ниже. Но сгиба там действительно не было. Да, Матвей рад своему выполнению сегодняшнему комбинации на перекладине. И ждет окончательной оценки. Да, как я вам и говорил, Максим Тащев выходит на первое место в опорном прыжке. При этом выигрывая всего лишь 1/1000. Представьте себе, у Максима Банова, своего тезки. Владислав Бухарев отстает почти на 0,2. И чуть больше отрыв уже за пределами тройки оказывается Роберт Чакрьян. Да, нам на повторе показывают самые яркие моменты с выступления первой группы участников. Да, не показали нам промежуточные результаты на перекладине. Вот, спасибо большое. Спасибо большое. Матвей Акиньшин выходит на первое место с отрывом больше, чем в полбалла от Алексея Зеленского. 13,333. Его окончательная оценка. Алексей Зеленский 12,8. И Антон Антонов, попавший через замену в этот финал, находится на третьей позиции. 12,366 его сумма баллов. Так, да, что-то тут напутали. И дальше идет Артем Назаров, 11,333 тысячных. И Дмитрий Мелков, 10 баллов 766 тысячных. разминка завершена, гимнасты приглашаются к выступлениям. Упражнение на перекладине выполнит Тимофей Акиньшин, Владимир Скороход. Да, комментатор на стадионе объявил окончание разминки финальной группы участников. И Тимофей Акиньшин начинает с упражнения на перекладине. Адлер с поворотом на 360 градусов. Элемент группы Е. Адлер с поворотом на 180. Немножечко пробивает совсем чуть-чуть вертикаль. Тимофей, перелет Ткачева, ноги врозь. Чешские обороты. В хорошем темпе выполняет Тимофей комбинацию.
И сейчас будет соскок. Много будет зависеть от приземления. Да. И Тимофей, как и Матвей, кстати говоря, встает в доскок. Получает стик-бонус. И довольный уходит ожидать окончательной оценки от бригады судей. Цукахара с 1,5 винтами. Вашему вниманию в опорном прыжке. Небольшой сгиб в фазе полета. Дё Мунхей. Выполнил ее для нас с вами. Дё Мунхей представляет Республику Башкортостан. Мы сегодня впервые видим его в финале. И пока он нам продемонстрировал прыжок самой высокой базовой сложности. Смотрим второй прыжок. Да, второй прыжок Цукахара с винтом. Гимнаст выполнил его достаточно уверенно. Немножечко подсогнулся в тазу в полете, за что судьи непременно снимут ему от 1 до 0,3. В остальном прыжок выполнен достаточно уверенно, и с ним гимнаст может претендовать на медаль. Учитывая, что суммарная базовая сложность его прыжков пока самая высокая из тех участников, что мы увидели сегодня в опорном прыжке. Вопрос стоит только в том, хватит ли ему чистоты исполнения. Но это уже будут решать судьи. Мы возвращаемся на перекладину. Перелет Ковыча. Достаточно далеко улетал гимнаст. Были вопросы, удастся ли ему схватиться, но удалось. А вот здесь на перелете Ткачева, да, к сожалению, сильно забросил за перекладину. Это у нас Валерий Петросян. Сильно забросил Валерий за перекладину на перелете Ткачева и не смог до нее дотянуться. Хотел, наверное, сделать идеально. В прямые руки, уверенно, чтобы войти в оборот. Но немножечко переборщил. Да, Валерий сейчас будет доделать свою комбинацию. Да, повторяет он перелет Ткачева. В этот раз берется. Штальдер. И соскок двойной бланш с 2 винтами. Второе падение. Ну, конечно, гимнаст расстроен. При такой плотной конкуренции в финале, допуская падение, спортсмен, к сожалению, уже вряд ли может претендовать на медали, как мы обсуждали ранее. Опорный прыжок мы видим. Цукахару бланжом. Хороший ровный бланш. Достаточно высокой фазы полета. И вполне себе уверенным приземлением. Если я не ошибаюсь, это у нас был Романов Богдан, представитель Новгородской области. Второй прыжок. Быстро судьи выставляют оценки в опорном прыжке. И Цукахара с винтом. Второй прыжок. Интересная последовательность. Обычно гимнасты стараются выполнить первым прыжком тот, что посложнее. Пока сил много.
А второй прыжок, что попроще, оставляет, собственно говоря, вторым прыжком, да, оставляет, наконец, прыжок тот, что попроще. Вот Роман поступил иначе. Михаил Шихватов на перекладине. Михаил представляет у нас город Санкт-Петербург и выполняет перелет Ткачева. Вот здесь два лишних переступания после прямого поворота у него было. Не думаю, что он намеренно терял баллы. А вот здесь, да, немного повезло гимнасту. Соскок 2 бланжа с 2 винтами. Видно было, что чуть-чуть не добросил. И летел достаточно далеко. Но смог поймать приземление. Поймал доскок. Доскок чистый. Нам показывали даже повтор. Сейчас пытались показать. Но нет, мы возвращаемся на прыжок. Цукахара с 2 винтами. Впервые мы видим в этом финале Азат Закиров выполнял свой первый прыжок. На втором винте подсогнул он ноги, что не останется незамеченным судьями. Но при этом прыжок он встал. Базовая сложность такого прыжка 4,4 балла. И, возможно, в общей оценке итоговой эта сложность сможет компенсировать технические ошибки. Азат Закиров второй прыжок. Предпоследний участник нашего финала в опорном прыжке. Цукахара с винтом. Ну, здесь все очень уверенно. С небольшим отскочком на приземлении. Натянутыми ногами в полете. Здесь оценка за исполнение, конечно, будет заметно выше, чем за предыдущий прыжок. Но сложность здесь всего лишь 3,6 балла. Всего лишь говорю, потому что в первом прыжке он выполнил 2 винта. А так Цукахара с винтом для сегодняшнего финала. Прыжок со сложностью вполне себе достойный. Мы возвращаемся на перекладину. Погорелов Максим. Ах! Перелет Ковача, и ему взяться не удалось. Даже номер на спине отцепился вверх номера. Конечно, расстроен гимнаст. Интересно, будет ли он сейчас пробовать перелет переделывать или продолжить уже комбинацию со следующего элемента. Да, Погорелов Максим представляет город Москву. Нет, не стал гимнаст переделать перелет Ковача. Продолжил комбинацию дальше. Перелет Ткачева. Выполнил уверенно на хорошей высоте. Закладка ноги вместе, ноги врозь. И соскок. Показалось мне, что близко гимнаст летит к перекладине. Тем не менее, приземление на ноги. Двойное сальто прямым телом с винтом. Да, показалось, что совсем чуть-чуть не хватило Максиму на перелете Ковача, чтобы взяться. Но вот эти чуть-чуть спортивной гимнастики определяют судьбу медалей. И создают разницу между выполненной комбинацией от начала до конца и возможными падениями по ходу. Серафим Кузнецов
Финальный участник в опорном прыжке. Представитель Липецкой области. Выполнил только что Цукахару с винтом. Выполнил, надо сказать, достаточно на среднем таком уровне. Небольшой сгиб в тазу на приземление. При этом ровно и на ноги. Что является, конечно, основной задачей финалистов. Сделать свою программу или свой прыжок, выполнить его без падений. Остальное уже вторично. Второй прыжок Цукахара бланжом. Кажется по лицу, что гимнаст не очень доволен своим выступлением. Возможно, он представлял себе, что эти прыжки он выполнит в доскок. Да, но в опорном прыжке мы сегодня доскоков, надеюсь, я не ошибусь, сказав, что мы их не увидели. Если на перекладине. Да. То в опорном прыжке сбавки на приземление у гимнастов присутствуют. Адлер с поворотом. Чуть-чуть поехала рука. Леонид Елисеев у нас на перекладине. Был на перекладине, сейчас, к сожалению, сорвался. Представитель Владимирской области на сложном перелете выполнял гимнаст элемент Кольман. И допустил падение. Да, Кольман элемент группы Е. У гимнаста очевидно, что достаточно сложная программа была запланирована. Но, к сожалению, не получилось с ней справиться. Да, чешские обороты, закладка ноги вместе. И соскок 2 бланжа с винтом. Сдвинул, мне показалось, ногу на приземление. Леонид. Немножко шагнул, поэтому доскока не будет. Да, вот здесь Надлер с поворотом. Уже немного сбился темп у гимнаста. Я думаю, что это повлияло на дальнейшее исполнение перелета Кольман. Да, оценка здесь будет совсем невысокая, потому что гимнаст перелет переделывать не стал и тем самым потерял в своей базовой стоимости спецтребования. Да, дорогие друзья, Леонид завершал сегодняшние соревнования. Так, об этом чуть позже мы видим результаты. Азат Закиров у нас становится победителем в опорном прыжке. Мун Хэйдо занимает второе место с отрывом, всего лишь проигрывает победителю всего лишь 33 тысячных балла. И Максим Тащев становится бронзовым призером. А вот Максим Банов, проиграв всего лишь 0,01, выбывает из тройки медалистов. Да, наверняка очень обидно Максим, но это спорт. Гимнастика — сложнейший вид спорта, где решают все доли тысячные, в чем мы сейчас убедились. Да, я не думаю, что это его демотивирует в продолжении работы и усложнений комбинаций. Юниоры. Первое место победителем на перекладине у нас становится Матвей Акиншин с оценкой 13,433 балла. Долго я рассказывал про финалистов на прыжке. Я надеюсь, что наши операторы покажут еще раз турнирную таблицу. Вот Алексея Зеленского нам показывают повтор выполнения его комбинации.
Да, повторы самых ярких моментов с этих финалов, с финального соревновательного вида на сегодня. И надо сказать, что не только на сегодня, а этим выступлением, этим соревновательным днем заканчивается весь турнир ВТБ первенства России, прошедший в Казани. Наверное, нужно подвести определенные итоги. Гимнасты показали очень хороший уровень, показали достаточно чистую, уверенную гимнастику. Местами уже не юниорскую, а мужскую, что впоследствии им поможет соревноваться в категории сеньоров. Показали хорошие сложные комбинации. Местами допускали ошибки. Где-то были падения. Падения немногочисленные. И самое главное, что без травм. Очень ярко завершился турнир упражнениями на перекладине, где мы увидели сложные перелеты, удачное выполнение, местами неудачное, что, я надеюсь, будет мотивировать гимнастов работать дальше, оттачивать уже имеющиеся комбинации, изучать новые элементы и тем самым повышать свою базовую сложность своих программ. Я надеюсь, что вам, дорогие зрители, было приятно смотреть этот чемпионат. Я благодарю вас за включенность в эфир, включенность в спортивную гимнастику. Этот невероятно интересный, яркий, захватывающий вид спорта. Спасибо, что сегодня были с нами. А с вами был я, Алексей Козлов, чемпион России по спортивной гимнастике. До скорых встреч. Любите гимнастику, занимайтесь спортом. Внимание, просьба спортсменов оставаться в зоне развития прыжка. Сань, ну что, поздравляем, молодцы, обскакали там на тысячные этого. Ярошенко взял что-то Адлер с поворотом сегодня выкинул. Ну да, Дэшки, блядь, чудо на облегчение пошли с тренером. Первый раз такое от них. А так бы у него 4-0, да, была бы база? Конечно, так у него самое.
Дамы и господа, добро пожаловать на торжественную церемонию награждения победителей и призеров ВТБ Первенства России по спортивной гимнастике 2025 в городе Казань. В церемонии награждения принимает участие серебряный призер Олимпийских игр, победитель Универсиады 2013 года в городе Казань Николай Юрьевич Куксенков. Приступаем к награждению победителей и призеров среди юношей в финальных соревнованиях на опорном прыжке. Третье место занимает и награждается бронзовой медалью Максим Тащев, Пензенская область. Второе место занимает и награждается серебряной медалью Мунхей Дё, Республика Башкортостан. Победителем первенства России в финальных соревнованиях на опорном прыжке становится Азат Закиров, Республика Татарстан. Для награждения приглашается тренер победителя Ильгиз Хисамов. Приступаем к награждению победителей и призеров финальных соревнований на опорном прыжке среди юниоров. В церемонии награждения принимает участие арбитр на видео, судья всероссийской категории Алексей Козин. Третье место занимает и награждается бронзовой медалью Матвей Мурадовских, Москва. Второе место занимает и награждается серебряной медалью Радмир Мусаев, Республика Татарстан. Победителем первенства России в финальных соревнованиях на прыжке становится Тимофей Акиншин, Владимирская область. Для награждения приглашается тренер победителя Валентин Суходольский.
Приступаем к награждению победителей и призеров финальных соревнований на параллельных брусьях среди юношей. В церемонии награждения принимает участие серебряный призер Олимпийских игр, победитель универсиады 2013 в городе Казань Николай Юрьевич Кусенков. Третье место занимает и награждается бронзовый медальон Владислав Бахарев, Санкт-Петербург. Второе место занимает и награждается серебряный медальон Семен Калистраков, Челябинская область. Победителем первенства России в финальных соревнованиях на параллельных брусьях становится Тимур Шалдам, Москва. Для награждения приглашается тренер победителя Олег Новиков. Приступаем к награждению победителей и призеров финальных соревнований на параллельных брусьях среди юниоров. В церемонии награждения принимают участие арбитр на видео, судья всероссийской категории Денис Мирный. К награждению за третье место приглашается Даниил Смирнов, Санкт-Петербург.
Приступаем к награждению победителей и призеров финальных соревнований на перекладине среди юношей. В церемонии награждения принимает участие серебряный призер Олимпийских игр, победитель универсиады 2013 в городе Казань Николай Юрьевич Курсенков. Третье место занимает и награждается бронзовой медалью Никита Ведерников, Новосибирская область. Второе место занимает и награждается серебряной медалью Семен Калистратов, Челябинская область. Победителем первенства России в соревнованиях на перекладине становится Азат Закиров, Республика Татарстан. Для награждения приглашается тренер победителя Ильгиз Хисамов. Приступаем к награждению победителей и призеров финальных соревнований на перекладине среди юниоров. В церемонии награждения принимает участие арбитр на видео, судья всероссийской категории Евгений Сафиуллин. Третье место занимает и награждается бронзовой медалью Алексей Зеленский, Москва. Второе место занимает и награждается серебряной медалью Тимофей Акиншин, Владимирская область. Победителем первенства России в соревнованиях на перекладине становится Матвей Акиншин, Владимирская область. Для награждения